В городе Кривый Рог 21 избирательный участок, которые участвовали в избирательном процессе. 21 лечебное учреждение было госпитализировано 378 человек, из которых в списке для голосования попал 81 человек. Во втором туре в голосовании принимало участие меньшее количество избирателей. Если взять статистические цифры за предыдущие года, то в среднем в 2014 году в сутки во все лечебные учреждения было госпитализировано 435 человек, а в 2015 году это порядка 430 человек. То есть эта статистика говорит о том, что перед выборами в день последний, день подачи документов в избирательную комиссию было госпитализировано меньшее количество людей. С 2007 года в управлении охраны здоровья функционирует сайт. На этом сайте абсолютно свободно, абсолютно прозрачно существует информация, которой могут воспользоваться абсолютно любой человек. Да, есть служебная информация, которая касается медицинской тайны, но эта информация она абсолютно доступна. В том числе эта информация по госпитализации пациентов. То есть я могу и любой специалист может четко посмотреть и определить, какое количество было госпитализировано, в какое лечебное учреждение, процент тяжелых пациентов, пострадавших в ДТП, получивших травмы. То есть это та информация, которая необходима для работы. Если говорить о дне голосования, то в последний день подачи списков, это было 12 число, с 12 на 13 число из 21 лечебного учреждения, где функционировали закрытые избирательные участки, в 11 лечебных учреждений вообще пациенты не поступали. То есть нагрузка была распределена, и больные поступили в те лечебные учреждения, где функционируют отделения оказания неотложной помощи, хирургические, травматологические и так далее. Поэтому эта статистика она у нас существует, мы за этим следим, и поэтому говорить о том, что накануне голосования было госпитализировано сотни, даже было, так сказано, тысячи пациентов. Даже если бы они были госпитализированы накануне в количестве 2000, они все равно бы голосовать не имели права. Потому что по закону окончательные списки подавались накануне. И ответственность за подачу этих списков несет непосредственно руководитель лечебного учреждения. И по новому законодательству в членами избирательных комиссий на этих закрытых спецучастках сотрудники лечебных учреждений быть не могли.